Так, вкратце про саму печь. Печь под казан, плита. В данном случае мы сделали с поддувальной дверцей и с колосниковой решеткой. Также можно сделать данную печь на поду, при этом использовать печь в виде тандыра. То есть открывать крышки, закладывать сюда сетку, так скажем, да, с любыми продуктами, мясом, овощами и так далее, и закрывать крышку. И запекать в данной печи как в тандыре. Но с колосниковой решеткой это немножко сделать сложновато. Мы имеем два вида кирпича. Это ручная формовка, которая была у заказчика, и ригельный кирпич. Здесь у нас будет перегородка, то есть мы здесь будем разделять два помещения. Соответственно, здесь мы будем видеть только вот этот вот выступ из ригельного кирпича. Здесь топится сам камин. Горение очень стабильное, хорошее. Не имеем ни грамма сажи на стекле. Это дается нам за счет того, что есть обдувка самого стекла. Первый момент. Второй момент.